Целевая программа развития сельского хозяйства на 2021 год предусматривает реализацию проектов предпринимателей сразу по нескольким направлениям – растениеводство, животноводство, переработка сельскохозяйственной продукции и организация рыбоводческих хозяйств. Всего на эти цели из республиканского бюджета выделено 100 миллионов рублей. Из них 10 миллионов будут направлены на приобретение химических препаратов для борьбы с насекомыми-вредителями. Каждое направление, в том числе, скажем, животноводство, тоже делится, общая сумма у нее 11 миллионов рублей, из которых на приобретение и передачу крупнорогатого скота предусмотрено 7 миллионов рублей, а 4 миллиона рублей предусмотрено на приобретение птицы и соответствующего оборудования для выращивания птицы, то есть инкубаторов, сеток соответствующих. И на животноводство, скажем, один претендент не может получить поддержку, финансируемую свыше 600 тысяч рублей. Сама программа предусматривает не предоставление денежных средств или оплату каких-либо работ. Минсельхоз сам будет приобретать, к примеру, скот или саженцы и передаст участнику программы. По поручению Беслана Джопа члены комиссии выезжали в районы, общались с заявителями на участие в проекте, осматривали предприятия на местах. В Сухумском районе в селе Гумиста около года семья Элизбара Папба занимается разведением кур, гусей, уток и цесарок. Заявитель обратился к нам с обращением рассмотреть его заявление на приобретение домашней птицы, непосредственно кур бройлерской породы. Мы осмотрели, то есть место разведения его на его собственном приусадебном участке, мы осмотрели, у него данное хозяйство имеется, то есть у него есть уже определенное поголовье кур, в том числе и другой птицы тоже. Уже на усмотрение комиссии при дальнейшем рассмотрении проекта, если комиссия его проект одобрит, то ему будет приобретена птица и передана. А вот в селе Яштхо члены конкурсной комиссии осмотрели земельный участок, который на 15 лет в аренду взял Руслан Адлибов. Мужчина планирует выращивать здесь сливу и алычу. Уже заказал саженцы. Если Минсельхоз одобрит его проект, то уже к осени он приступит к посадке фруктов. В другом селе Дзыкте Сухумского района на 20 гектарах земли Астамор Какали вместе с друзьями планирует выращивать орех и павлонию. Они написали заявку на приобретение опор для ограждения участка. Всего в Министерство сельского хозяйства поступило 143 проекта из всех районов на сумму больше 160 миллионов рублей, что, безусловно, превышает лимит целевой программы. И в связи с этим на совещании было принято решение приостановить временно прием заявок от предпринимателей на участие в программе. Лучше провести конкретную работу и начать именно практическое освоение этих средств, чем мы будем изучать все время таким образом. Но хочу сказать, что у нас общее представление, потому что люди нам представили проекты, что на этих местах делается, у нас уже есть. Потому как мы практически все районы объездили, были у всех, кому-то может по отдельным причинам, или из-за того, что по проекту вообще не подходило, там по сумме, возможно, не было целесообразия ехать к нему или к ним изучать, или просто по телефону сообщили, что этот проект ни по каким параметрам не подходит под эту программу. А остальные везде, вот комиссия сейчас, которая будет докладывать о работе, для того, чтобы потом нам принимать решение, вроде работа проведена. Я благодарю вас за эту работу. Члены конкурсной комиссии по рассмотрению заявок предпринимателей на государственное софинансирование, улучшение условий и развитие бизнеса тщательно изучали каждый проект заявителя. Так, в Ачимчилском районе из 19 проектов комиссии на рассмотрение предложили 15, исходя из их актуальности, полного соответствия целевой программе развития сельского хозяйства. В том числе из 15 предлагаемых нами были учтены претендентами те замечания, которые были даны нами. Это, значит, по виду деятельности, иногда из-за ограничений, предусмотренных в суммарном выражении в соответствии с программой. То есть в процессе изучения этих проектов были предложены уже откорректированные проекты, которые бы соответствовали действующей программе. Таким образом, значит, наша группа в рамках сел Адзюбжа, Тамыш, Лашкиндар, Джгярда, Маркула, Губ, Басла, Хуарасадзых, значит, положительных проектов 15, отрицательных 3, 1 отозван.
Остальные члены комиссии также отчитались об итогах мониторинга и собранных материалов в других районах. На совещании отмечалось, что для некоторых проектов решением может стать не выделение денежных средств, а оказание технической помощи, выделение расходных материалов и средств. Кроме того, отмечалось, что реализация целевой программы позволит планомерно развить сельское хозяйство и сельхозтерритории. Алика Трапш, Алексей Баструков, Инна Алгухава, Абхазское телевидение.